что доктора делают. Так, ну давайте, Владимир Конев, ну есть что-нибудь? У меня тоже здесь рассказ. Ну маленький, давай, да. Вот у нас, смотрите, мы Савенков, Петя Коновалов, вы знаете его в Доме ветеранов, да? Это мы его бросили туда на прорыв когда-то в Балтийскую район. А теперь Конев. А Конев то Марков. Понятно, да? Давайте, да. Не подведет. Не подведет. Ну вот вы сказали, что это свои любимые записи, да? Да. Вот. У меня все любимые. Всех люблю. Хорошие люблю, плохие не люблю. Ну давайте, рассказ. Ну, это итоги. Вы писали всегда стихи, а уже раза два начинаете читать нам рассказы. Нет, я все это вообще не писал, я здесь просто решил, что совесть надо. Да. Ну, ждем. По итогам лета. Утренний разговор в лесу. После продолжительного солнцепека наконец-то пошел затяжной дождь. Сыроежка чувствовала, как наливается ее тело, и она растет не по дням, а по часам. И вот над лесом опустился туман. Ей стало душно под прошлогодней листвой. Сыроежка выглянула наружу и впервые увидела солнышко. Она догадалась, что это оно так ласково согревает ее своими лучами. От восторга сыроежка была готова петь и танцевать. И она воскликнула: я первая увидела солнышко. Но ее оборвал грубый, резкий голос. Невоспитанная девчонка. В наше время девушки были намного скромнее и ждали, когда старшие позволят им заявить о себе. Радостное настроение сыроежки сразу исчезло. И она, еще не познавшая жизнь, залилась горькими слезами. Хоть и говорят, что слезы соленые, но с тех пор в лесу появились горькие сыроежки. Не плачь, дочка, это старая бледная поганка. Она вечно всем недовольна. А вчера Васька из 1 Г класса, пробегая, нечаянно пнул ее, и у нее поехала крыша, сказал Боровик, который проснулся от громкого разговора и выглянул из-за столетней сосны. И вовсе не поехала крыша, просто моя шляпка слегка сдвинулась на бок. И я на все теперь смотрю под другим углом, не так, как все. И я беленькая, а не бледная, и никакая я не поганка. Мой кавалер Мухомор во мне души не чает. Разве такой красавец стал бы дружить с поганкой, да еще с бледной? Да вы два сапога пара, никакой пользы от вас, один только вред. Все норовите обидеть своими ядовитыми придирками. Другое дело, я, Боровик. Все ко мне с уважением относятся, и не зря называют меня царским грибом. Я самый первый среди грибов. Уважаемый, донеслось из-под кучи прелых листьев, все же царский гриб это я, грусть настоящий. Не зря нас природа спрятала от посторонних глаз. А еще нас называют сырой грусть. И здесь под кучей прелых листьев нас целое семейство, которое не так-то просто отыскать. Только иногда мы выглядываем на свет, чтобы пообщаться и узнать прогноз погоды. Ха-ха, засмеялись королевские опята, которые очень удобно расположились на огромном пне. Это мы служим коронованным особам, поэтому и называют нас королевскими. Мы, гвардия, берем штурмом любые пни, и если пень очень крепкий, то берем его в осаду. Пройдет всего несколько лет, и он превратится в труху. По численности нас могут превзойти только осенние опята, но они никогда не станут гвардейцами, потому что они сонят и просыпаются только к осени. Одним словом, пехота. Мы же трудимся все лето и осень. Наше семейство тоже большое, возмутились оранжевые лисички. В отличие от вас, мы ничего не разрушаем, а питаемся тем, что дает нам земля, и согреваемся теплом, которое дарит нам солнышко. И растем мы мирно в травке, поэтому в нас заложена целебная сила. Такая целебная сила, что ни один червяк с вами не связывается. Сплошной антибиотик, съязвила бледная поганка. Зато нас червячки с удовольствием кушают, хором подали голос подберезовики плодосильные. И грибники с удовольствием берут, но только когда мы чистенькие, молвили они с грустью. Скучно мне с вами, скорее бы ночь, сказала бледная поганка, и, помолчав, загадочно добавила. Вечером придет ко мне в гости Мухомор,
и мы навестим ведьмин круг, по пути прихватив сатанинского гриба. Ведьмин круг – это очень образованные наши сородичи. Они могут так построиться, что вашему Ваське из первого Г и циркулем не нарисовать такие правильные окружности. У них в гостях мы проводим веселое время, пляшем, варим ядовитые отвары и ждем, когда какой-нибудь нерадивый грибник ответит наше зелье. Вот у него-то так едет крыша, что ноги заплетаются, а мы радуемся, что гадость сотворили, и еще больше веселимся. Тихо, шепотом произнес Паралит. Идут грибники, и спрятался за вековую сосну. Подберезовик и подосиновик спрятались за свои деревья. Грозь с головой погрузился в прелую листву, а лисичи, сколько они не пытались скрыться в траве, выдавала яркое Это поэма такая? окрас. Сыроежка не знала, кто такие грибники, но на всякий случай прикрылась листочками, упавшим с дерева. Королевские опята остались на посту, они не могли снять осаду, и только бледная поганка и мухомор не прятались, а наоборот придвинулись ближе к тропинке. Им очень хотелось, чтобы их заметили, срезали и аккуратно положили в листок. Спасибо. Спасибо. Хватит. Я, наверное, надоело слушать, да? Но надо короче. Это, да, это очень хорошо. Вот рассказываю, помните, начал на природу. То зайчики у него, да? Всякие интересные вещи, да? Да, вот молодец. Это целое. Сколько надо было посмотреть по лесу вот этих грибков пойти? Это ужас сколько. Паустовский нашел. Да, все это. Да, все заметил. Спасибо. Главный смысл. Да, все. Почему-то меня заставило вспомнить нашего поэта и прозаика Капустина Вячеслава Григорьевича, вот, который недавно ушел в мир иной. Но не сговариваясь, он, конечно, раньше, а я чуть-чуть позже, мы написали на одну тему стихи. И вот я хочу прочитать его стихи, но если позволите, потом и свои. Интересно, конечно. Кому за 80? Когда тебе за 80, надо не думать с грустью. Жизнь уже прошла, а радоваться, ведь это же награда за честный труд, за добрые дела, за то, что ты прошел огонь и воду и не утратил к жизни интерес, что ты любил не славу, а свободу, что ты не верил в чудо из чудес, а сделал все, что можно и не можно, чтобы стать таким, какой сейчас ты есть, уверенным, спокойным и надежным, а твой девиз – достоинство и честь. И радоваться надо, и гордиться, что не подвел фамилию свою, а опыт твой потомкам пригодится. Они продолжат летопись твою. Хвала и честь, кому перевалило за эту грань за 80 лет, в ком не растрачена бесцельно сила, в ком пессимизма не было и нет. Я песнь пою о тех, кто не сломался под тяжестью невзгод, утрат и лет, кто верным долгу, дружбе оставался, кто знал и знает, что такое нет. Кто был всегда и остается ныне достойным мужем, дедом и отцом, кому притянет безделье и уныние, кто был и навсегда останется бойцом. Свое. Это не Капустина. А Капустина Вячеслава Григорьевича. Вы печатали его в альманахе. Да. А я это самое. Ну а свое. Давай, не стесняйся. Свое. Ну, раз про 80, значит, будем говорить. Еще пусть много юбилеев сплетут грядущие года, но знаю, что не постарели душой и сердцем никогда. Нам не дано вернуться в детство, исправить что-то, изменить. Мы оставляем то наследство, которое не повторить, сберечь, добавить,
приумножить потомству нашему дано все, что отцами и дедами уже построено давно. Мой юбилей неповторимый. Я знаю, ты пришел не зря. Здоровья, счастья, быть любимым желают мне мои друзья. И слово «был» я ненавижу, влюблен я только в слово «есть». Храню свои друзей по жизни, любовь, достоинство и честь. И я, как многоюбилейный, желаю всем моим друзьям здоровья, счастья, вдохновения в любви, в работе и в стихах. И как бы жизнь нас не ломала, чужим не кланялись богам. И сделано уже немало, и будем жить назло врагам. Спасибо. Недавно был юбилей, 80 лет. Мы поздравляли его. Он сам писал. И даже вот товарищ Александр Петрович Савенков, да, написал ему стихотворение, которое мы опубликуем в следующий раз. Дайте, написали же ему стихотворение. Все правильно, публикуем. Он всегда скромничает. Посольство Кубы, прощальные астры, скорбь на лицах пришедших повсюду. Умер командант Фидель Кастро, самый легендарный герой Барбуда. И дальше не зашел. Ну, я из старого, это не далее, как месяц назад была годовщина комсомола. Ну и я, это старое, правда, я просто нет, вот, хоть. Я помню, как в юные годы когда-то вступил в комсомол, чисто по убеждению. Хорошее время-то было, ребята, вот нынче его подвергают сомнению. Мы строили планы, и нашу страну могли охватить от края до края. И космос, и БАМ, север, и целину мы покоряли, как будто играя. Студенты, романтики строят рядом, гитара и гнус у костра ночного. И самой лучшей для нас наградой было то, что мы есть страны основа. Но Запад провел свою формулу счастья, внедрив перестроечные перемены. И часть комсомольцев, приближенных к власти, переродилась вдруг в бизнесмены, забыв про идею, которой служили, забыв про народ и родную страну, капиталистам дорожки стелили, вытягиваясь перед ними в струну. Я верю, что наш комсомол еще жив, поймет молодежь, что и Запад готовит, пробьется он через потоки лжи и возродится на новой основе. Это стихотворение он прочитал 7 числа у нашего Дома искусств. А там была такая шикарная встреча, вот YouTube, смотрите, и там я впервые снова увидел Осноча. Вот слышали фамилию такую, да? Когда вот годы, когда нас стали не пускать поезда через Литву, шуметь, он приковал себя к поезду, ну помните там, да? Его потом снимали, эти литовцы судили там, понятно, да? И он пел песню «Революция». Изумительная песня, да? Вот какая. И она тоже идет в YouTube, правильно, да? Идет в интернете. Ну посмотрите, смотрите, этих внуков, правнуков. Показали вам современный мир. А мир идет сейчас в интернете, во всех наших программах. Ну, как его, Рудольфа, сюда. И, да. Дорогие друзья, вот мы сейчас вспомнили вот Фиделя Кастро. Совсем недавно умер величайший человек нашей современности, Фидель Кастро. Вот Рудольфа, он тоже с Кубы. Ты ж видел Фиделя, так ведь это? Да, очень много раз видел. Вот, много раз видел. Очень много Да. Ну, давай послушаем тебя коротко, хорошо. А Лилия поможет. Так ведь это? Да, совсем недавно умер Фидель Кастро. Это, конечно, для многих есть большое событие, потому что Фидель Кастро это руководитель мирового масштаба. Он, кстати, ровесник моим родителям. И
умер. Он начал вот эту революционную борьбу давным-давно, но вершина была в 50-х годах, в 56-м, когда они организовали восстание. Группа революционеров-кубинцев уехала со стороны, потому что за ними преследовали, и они уехали в Мексику. А там в Мексике собрались и организовали экспедицию, чтобы высадиться на Кубу. Купили яхту Грамма, и на ней 86 человек. Яхта маленькая, а там 86 человек. Но желание бороться, желание покончить с этим кровавым режимом было больше и сильнее, чем страх, который могло быть в этой борьбе. И вот в этой яхте приехали, высадились на Кубе 80 человек, а авиация обнаружилась и бомбила их. И из 80 человек осталось всего опять 12 человек. 12 человек и 7 винтовок. Они пошли, прятались опять в город, но кубинцы, которые уже на берегу, на Кубе, постепенно к ним присоединились, и снова образовалась мятежная армия. А потом эта армия выросла, оружие взяли у противника и спустилась лавиной в город, по городам, и с конца до начала пошла революция, которая победила 1 января 1959 года. Ну вот, и с тех пор президент Кубы, бывший Фулхенсио Батиста, убежал, когда видел, что не может видеть натиск, и его жизнь в опасности. Убежал. Но с тех пор Фидель Кастро стал главным руководителем кубинского народа. Конечно, было много хорошего, не очень, но всегда было одно: идти вперед, развиваться, и все на благо народа. Начиная, один из первых законов была аграрная реформа. Первая аграрная реформа, потом вторая, потом похорона, бесплатные похорона, на Кубе бесплатные похорона. Бесплатные похорона, потом закон, что все должны уметь читать и писать. Вот в начале революции очень большой процент населения было, больше 70 не умело читать и писать. Среди них моих дядей, братья и сестры моей матери. Только моя мать 4 класса, другие там 1, 2 класс. Но при революции они вечером учились. И так по самому кубинскому народу. Сейчас Фидель Кастро умер и оставил такую страну, которая сейчас она противостоит блокаде, американской блокаде. Но несмотря на такой силу, который имеет эту блокаду уже сколько лет, но все равно не сумела задавить и подавлять волю кубинского народа, как бы трудно не было. Поэтому я преклоняюсь перед памятью Фиделю Кастро, что несмотря ни на что, ни на ошибку, который делал, то делал намного больше хорошего, чем плохое. Поэтому я лично благодарен, и кубинский народ благодарен. Спасибо. Медицина бесплатная? Там все бесплатно. Marchando, vamos hacia un ideal, sabiendo que debemos de triunfar,
en aras de paz y prosperidad. Lucharemos todos por la libertad. El pueblo de Cuba, sumido en su dolor, se siente herido y se ha decidido hallar sin tregua una solución que sirva de ejemplo a esos que no tienen compasión, que decidimos esta vida por esta causa hasta la vida, que viva la revolución. Сегодня, ну, я не знаю, о Кубе я знаю мало. Я знаю мало о Кубе, но я помню тот момент, когда в 61 году к нам с Кубы, значит, сахар. Мы хлеб, они нам сахар. Сахар, даже как сейчас помню, рафинированный, темно-коричневый и совсем не сладкий. И потом, мне было недоумение. Мне тогда было 61 10 лет, и думаю, ну почему? Мы помогаем, да, мы откликаемся, мы уважаем, мы по телевидению везде смотрим о Кубе. Но мы тоже стояли за хлебом в очереди, за горячим хлебом. Когда была уже готов с сеткой откусить этот хлеб, мы тоже так же, наверное, мы и сострадали, потому что не очень хорошее у нас было положение, в магазинах было пусто. Но вот этот патриотизм, вот это выручить, наверное, тот, который бедный, быстрее сострадает, нежели богатый, не вразумеет, правильно? Вот. И мы видели, я, например, преклоняюсь. Для меня, например, студенты из Кубы, мне казалось, это что-то невероятное. Это талантливые, это красивые, это такие с гордо поднятой головой. Они, мне было, думаю, ничего себе, это же надо получить образование, прежде всего выучить русский язык, который нашим, да не всем дано, как бы учиться достойно. И всегда в моей памяти, я хочу сказать, может быть и сегодня, то, что я рядом с этим человеком, остался у меня такой символ маленького мальчика Максимки.
вот, который которого спас матрос, да, а тот Да, погиб. кино было И такое. вы знаете, ассоциировался, когда родился первый у меня сын, ассоциировалась, и я назвала его Максимом. Вот сегодня у меня юбилей моей мамы, ушедшей из жизни уже 17 лет. Ей 90 лет моей маме исполнилось бы в этом сегодня. И моему внуку, он родился в день рождения моей мамы. И я хочу вспомнить, моему внуку старшему 17 лет сегодня. И я вот нашла стихотворение, я тоже не скажу, что лучшее из лучших, но от души, от сердца у меня родились стихи. Это было одно из первых моих стихотворений. Спасибо матери моей за то, что родила детей, братишку и сестренку, мальчишку и девчонку, лелеяла, жалела их, таких желанных и родных, ночей не досыпала, с тревогой над кроваткой стояла. Когда болели дети, была за них в ответе, водила в школу, в садик, потом играли свадьбы. Да, были в жизни радости, хоть и не наелись сладости, излишеств мы не знали, но мама была с нами.